Привет, друзья! Вы на канале Свистич. Меня зовут Ирина, и это канал о рукоделии и вышивке крестом. И что тут происходит сейчас? Я вам все объясню. Давненько я не отвечала на вопросы никакого тега. И тут совершенно случайно, как говорится, и на ловца и зверь бежит, увидела тег на канале Stacy Needle от Юлии Неминской. И называется этот тег «Что за зверь вышивальный блогер?». И я решила, когда тут такая оказия, мне надо на кукурузах зашивать фон, я попытаюсь одновременно отвечать на вопросы этого тега. Для меня это высший пилотаж, я это несколько раз пробовала, у меня не получалось. Ну, посмотрим, что получится. Может, в этот раз и что-то у меня получится. Я даже вот здесь начала, чтобы не закрепляться и чтобы сразу вперед и с песнями вышивать и отвечать. У нас по-прежнему идут работы со всех сторон, и справа, и слева, так что по-прежнему будет шум потусторонний. Ну, я надеюсь, этот шум меня не заглушит. Ну вот, пожалуйста. Итак, поехали. Первый вопрос тега. Почему вы решили стать блогером? Почему я решила стать блогером? Ну, сказать от безделья нет. Когда я начала снимать видео, я работала, и у меня достаточно была такая занятой день. Скорее всего, мне захотелось стать блогером, потому что у меня вокруг здесь рядом и близко нет, как это сказать, единомышленников, а мы ж все такие, нам любят, что мы любим, чтобы нас похвалили, погладили по головке и сказали: ой, какая ты молодец, это ты сама сделала, это ты вышила. А люди, которые этого не понимают, им вообще как бы доказывать, что это столько времени занимает, что это вот такой я молодец и всякое пятое-десятое, бессмысленно как бы. Несмотря на то, что мой муж, он как бы всегда меня хвалит, он всегда такой: ой, это ж такая работа, это ж такая работа. Мне иногда смешно, но я говорю, это не работа, это релакс. Мне это нравится, и поэтому я не могу назвать это работой. Так что как-то так. И вот поэтому я и решила стать блогером, чтобы найти единомышленников, чтобы похвастаться своими достижениями в вышивальном, в своем хобби. И это, должна сказать, сработало. Вот нашлась Ира в Милане, правда, не совсем под боком, но тем не менее. Потом две девочки здесь в Швейцарии нашлись. Ну, опять же, тоже немного далековато. Но, тем не менее, есть какое-то общение, с кем-то общаемся, делимся своими проектами, интересами. С вами, зрителями, я делюсь всем тем, что вышиваю, что мне интересно. Вот как-то так. Итак, второй вопрос. Что или кто способствовал этому? Ну, что YouTube, естественно, способствовал этому. Я увидела, что девочки снимают, что девочки показывают, и думаю: о, это решение проблем. Кто? Ну, никто. Да, влияние YouTube, скорее всего, когда я открыла для себя вышивальный YouTube, я поняла: о, это там место, где я могу найти единомышленников. Ура, вперед! Так, следующий вопрос у нас. Что хорошего вы получаете от блогерства? Ну, как я и сказала, новые знакомства, интересные люди, общение на интересующую меня тему, поддержка, опять же, особенно мне
нравится, как мои зрители реагируют, как поддерживают меня. И я должна сказать, что у меня очень хорошая аудитория. И я благодарна всем, кто меня смотрит, кто пишет. Никогда я не получаю, ну, там пару раз было придурки какие-то мимолетные. А так всегда у меня хорошие все девочки. Вот так. Так, следующего. Четвертое. Что плохого лично вам приносит блогерство? Да ничего плохого мне не приносит. Ну что может плохого принести блогерство? Это ж не то, что труба трубит, завод гудит, на работу в 5 утра встал, пошел, хочешь, не хочешь, вперед. Хотя блогерство дело такое. Захотел — пошел, не захотел — не пошел. Ну, как говорится, дело добровольное. Поэтому ничего я не могу сказать, ничего плохого от блогерства я не получала. Ну, опять же, я слышала, как я сказала, что я послушала Стейси, как она отвечает, она говорит там, хейтеры какие-то жизнь отравляют. Ну, боже, ну какие хейтеры здесь, ну какие-то, понимаете, это, как говорится, нас нельзя обидеть, мы можем обидеться. Вот ваше отношение, ну, вы что, мало дураков на свете, достаточно. Пусть пишет, написал, хорошо, заблокировала, до свидания, с глаз долой и сердца вон, как говорится. А в полемику вступать — это себе дороже, нафиг оно надо. Кому-то что-то доказывать, кому не нравится. Опять же, дело добровольное, не нравится — переключи. Миллион видео, миллион блогеров на вкус и цвет, как говорится, любому. Так что ничего плохого блогерство мне не приносит. Как повлияло блогерство на вашу жизнь? Где взять 2 часа в сутках для видео? Как повлияло блогерство на мою жизнь? Я могу сказать, что я стала вышивать больше. У меня, если я раньше, ну, до того, как я снимала видео, я там вышивала одну работу и так, через пень-колоду, когда не возьму, когда мне хочется, когда мне не хочется. Дело такое, знаете. А сейчас я такая... Давай, у меня сколько уже, ну, кто смотрит меня, тут знает, 10 этих я себе развела процессов, и на этом не остановлюсь, я так полагаю, потому что я смотрю, там еще впереди меня ждет кое-что. Так что блогерство мне принесло, как это сказать, энтузиазм, да, желание начинать много работы, желание вышивать, желание показывать, рассказывать. Блогерство мне принесло, я открыла для себя очень много новых дизайнеров интересных. Я попробовала массу разных техник, которые даже не предполагала, что мне понравятся, но тем не менее, знаете. И я считаю, что это все благодаря блогерству, потому что как бы снимать одно и то же, одну работу, которую ты вышиваешь, неинтересно ни мне, ни зрителям, не смотреть, не показывать, не рассказывать. Ну что ты не будешь это рассказывать. Я вчера вечером вышила там 100 крестиков на кукурузе. На следующий день я еще 100 крестиков вышила на кукурузе. Ну, понятно, что нет. Надо что-то разнообразить. И я очень рада, что благодаря блогерству я узнала много нового, интересного. Благодаря блогерству, кстати, немаловажная вещь. Сейчас я сформулирую в голове, как это сказать, и выдам вам.
Я узнаю новые технологии, как монтировать видео, как накладывать звук, как музыку, как склеивать. Ну, вот все эти интересные вещи, они тоже как бы благодаря блогерству. Если я раньше понятия не имела, как смонтировать видео, то теперь, ну, я это все делаю и достаточно быстро наловчилась это все делать. Если я раньше там понятия не имела, какую музыку, где эту музыку брать, то сейчас я уже все это знаю. И, конечно, это дает какое-то развитие, опять же. Я считаю, что это очень положительная сторона блогерства. А где взять 2 часа в сутках для видео? А зачем 2 часа в сутках для видео? Я не понимаю. Я не записываю. Ну, может, Юлия Неминская составляла этот тег. Может, она, я смотрю, она очень много выкладывает шотов и видео. Я столько не выкладываю, поэтому я 2 часа в сутках не трачу на видео. И вот опять же раньше я не могла вышивать и записывать, и говорить, и записывать тег. Видите, какой прогресс? Я могу делать 2 дела одновременно. Так что только положительные от блогерства приходят результаты. Следующее. Как к этому относятся ваши родные? Вы делитесь подробностями из творческой студии, позитив и негатив. Ну, мой муж понятия не имеет, что я тут блогерством занимаюсь. Когда Ира в гости, которая ко мне приезжала, она говорит моему мужу: ой, нам нравится, Ира дает такие вкусные рецепты тортиков. Он такой: да. А потом, когда она уехала, он меня спрашивает: а кому ты даешь рецепты вкусных тортиков? Ну, он видит, конечно, что я там, особенно когда на кухне, допустим, здесь я сейчас наверху в гостиной, он внизу, он не видит, что я снимаю тег, допустим. А ну, когда я в кухне, он, понятное дело, видит, что я там готовлю и снимаю. Ну, он как-то не интересуется этим делом, ему пофиг, как бы сказать. А то, что я вышиваю, ему очень нравится, он меня всегда поддерживает. И, ну, как я и говорила, он всегда: ой, это такая же работа, это такая работа. Ну, понятно, некоторые вещи ему нравятся больше, некоторые меньше. Ну, как каждому из нас. Так что, можно сказать, поддерживает. А делиться подробностями? Нет, не делюсь. Если я даже скажу, он, наверное, и не поймет. Так. Вы до блогерства и после — это один и тот же человек? Думаю, да, один и тот же человек. Что я не думаю, что я изменилась как человек, если я стала более спокойно говорить перед камерой, как-то более четко излагать свои мысли. В принципе, и это было как бы одной из идей заняться блогерством, потому что, ну, я практически сейчас ни с кем не общаюсь, поэтому поговорить, как бы не забыть, как составляются предложения, тоже неплохо бы. А один и тот же человек для блогерства, что еще могу сказать? Нет, я один и тот же человек, но просто у меня теперь какое-то желание. Я увидела что-то, и я хочу показать своим зрителям, чтобы они тоже это посмотрели. Но это ж так классно, это вот хочется с этим поделиться. Не только вот увидела и увидела. Потом еще я обратила внимание, я начала замечать вещи, на которые раньше не обращала внимания. Больше как-то видишь больше красоты вокруг. Когда расцветают цветы, зацветают деревья весной, какая красота, зацветает магнолия. Вот я
Ну да, знаете, когда ты не блогер, когда ты просто ты идешь мимо, ой, какие красивые деревья, все, а тут же ты ж снять это магнолию надо со всех сторон, ты уже насладишься в полной мере цветением этой магнолии. Опять же, на Рождество как-то больше внимания придаешь, ну, я, тому, что здесь и сейчас происходит, и мне это нравится. Так. Возникает ли иногда у вас желание поставить точку? Варианты: уйти по-английски, снимать немое кино под музыку. Ну, снимать немое кино под музыку — это что имеется в виду? У нас же, да, девочки там вот эти мережки, которые показывают, они просто показывают, как вышивают процесс, и все. Тоже вариант, но не мой. Как я уже сказала, мне требуется общение. И опять же, ну, бывает, что не хочется снимать, или бывает, что нету идеи никакой-то, или бывает просто тупо настроения нету, а настроение очень сильно передается по видео. Даже если вы не лицом перед камерой, а просто вот как я сейчас за кадром, все равно настроение человека очень сильно передается. Вот вы когда звоните, и человек вам отвечает и улыбается, вы же знаете, что он улыбается. Так же точно и видео. Я даже больше я скажу. Читаешь сообщения, не голосовые, а написанные, и ты знаешь, я не знаю, как каким-то образом, но ты знаешь, какой посыл несет это сообщение. Оно может там типа хорошие слова написаны, но ты понимаешь, что человек там либо злой на тебя, либо хочет подколоть тебя, либо хочет посмеяться, наоборот. Ну вот я надеюсь, я поняла, что... Ой, я объяснила, что я имею в виду. Так что вот. Нет, желания поставить точку у меня не возникает. Может сделать перерыв там в отпуск или еще что-то. Да. Ну, а поставить точку на данный момент в текущего времени нет. 9 вопрос. Ох, как я быстро. Я сейчас так. И мне даже до конца не дошью свой этот самый. Я думала, так много вопросов, и я буду долго здесь отвечать. Но... Какие приготовления проходят перед съемкой видео? Вы стали делать этот процесс быстрее или творчество торопить нельзя? Какие приготовления проходят перед съемкой видео? Ну вот перед съемкой этого видео приготовление было взять в руки, поставить штатив, закрепить телефон и взять в руку вышивку, открыть компьютер, чтобы читать вопросы. Вот и все приготовление. Влоговые видео снимаю. Я снимаю вообще просто, как говорят, на коленке. Вот я вышиваю, у меня что-то там в голову пришло, какая-то там идея, что я хочу поделиться, чтобы не забыть, я снимаю сразу этот момент и этот самый... Что у меня там сзади? Продолжаем разговор. Влоговые видео, как я уже сказала, я записываю на коленке. Мне что-то надо сказать вам важное и срочное. Я говорю важное и срочное. Ну, понятно, я стараюсь, чтобы это какой-то свет там был и что-то было вразумительное. Если, естественно, итоги ты какие-то снимаешь, либо там оконченную работу какую-то грандиозную, это уже, естественно, нужна какая-то подготовка, особенно когда итоги. Итоги — это времязатратное мероприятие, естественно. Ну и они наиболее просматриваемые, конечно, эти видео, потому что много процессов интересных, много впечатлений, много эмоций. Ну, а что нам надо? Нам нужны эмоции. Всем нам нужны эмоции, желательно положительные. И когда мы смотрим свое любимое хобби, естественно, у нас положительные эмоции. Когда ты видишь отшив, там какой-нибудь... Ты никогда не видела этого дизайна, или ты видел этот дизайн, а тут вдруг человек отшил его на какой-то необычной канве, ну, ткани.
И ты такой: «Вау, как? Да это ж так красиво, как я мимо этого дизайна проходила раньше. Надо его мне, надо его срочно». Ну, естественно, такие видео, они времязатратные, и подготовиться потом, если снимаешь, как говорят, лицом, еще больше надо подготовиться, потому что надо же и примарафетиться, накраситься, приодеться, съесть так, чтобы людей не перепугали, не перепугать, и они не убежали на первом же кадре, когда тебя увидят. Поэтому, да, надо подготавливаться иногда. Иногда можно не подготавливаться. Я иногда снимаю просто тупо в пижаме, если руки снимаются. Ну, а вообще-то, честно говоря, я люблю видеть блогера лицом, пускай не все время, но иногда знать, кто перед тобой, потому как, ну, не знаю, это уже мое, это каждому типа свое. Дальше. Поехали дальше. И 10. Что хочется поменять в ведении своего блога? Новый тренд, смена вида деятельности. Новый тренд. Смена, да, как-то вопросик такой заковыристый. Что я хочу поменять в ведении своего блога? Я, естественно, хочу поменять, чтобы вот мне девочки писали, что звук у меня плохой, мне микрофон надо какой-то купить, потому что тот, которым я сейчас пользуюсь, когда я с ним записываю, получается звук еще хуже, чем без него. Вот я сейчас без него записываю, а когда мне написали, что плохой звук, поменяй микрофон, это было как раз с микрофоном, как это не печально все это признать. Ну и, конечно, я тут промахнулась. Накосячила я здесь. Сейчас разберусь и вернусь к вам. Ну что же, это снова я. Зашила я тут лишнего немножко, но ничего, сверху бисер прищу, и будет мне счастье. Вот. Так, на чем мы остановились? Что хочется поменять в ведении своего блогерства? Ну вот, как я сказала, микрофон мне нужен, наверное, какой-то посерьезнее. Хотелось бы, конечно, научиться, знаете, мне все время... У меня такое воображение, мне все время хочется вставлять какие-то кадры из каких-то фильмов. Я вот этот тег «Что за зверь? Вышивальный блогер» на первый вопрос, когда отвечала, почему вы решили стать блогером, мне не хватает общения, у меня сразу перед глазами, помните, кадр из фильма «Маска», где Джим Керри такой переходит дорогу, а там водитель ему сигналит, а он говорит, хочет общаться, и такую дудочку достает, и дудит, и у водителя волосы там дыбом встают. Вот я иногда, мне очень хочется уметь вставлять вот такие кадры, ну и делать всякие эти разные эффекты, было бы прикольно. Ну, как бы... Ну, я пока этого делать не умею. Ну, есть к чему стремиться, куда расти, как говорится. Следующий вопрос. Чего не хватает тебе у других блогеров? Мечты или фантазии? Чего не хватает тебе у других блогеров? Тех блогеров, которые я смотрю, мне хватает всего, поэтому я их и смотрю. Что мне не хватает? Ну, я, наверное, такая непривередливая, мне пофиг там. Ну, раз человек, если показывает покупки и распаковывает что-то, меня не раздражает то, что как бы шурудит там, шелестит, но как это должно быть? Если ты распаковываешь что-то, естественно, оно шурудит. Что у тебя... Дома это беззвучно происходит или как? Мне как бы нормально. Мне не нравится, ну да, ладно, скажу свое фи, которое иногда мне не нравится. Даже от некоторых я отписалась именно по этой причине.
Мне не нравится, когда едят в кадре, даже когда за кадром едят, и ты слышишь, что человек жует там что-то. Мне не нравится, когда на столе стоят чашки с чаем. Не знаю, может, я это вырежу. Знаете, от чая остается на чашке налет. Я понимаю, что это налет, что это была чистая чашка. Просто человек пьет чай и остается налет от этого чая. Ну, мне это не нравится. Я, по-моему, не туда заехала, не в ту степь меня повело, чего не хватает. Вопрос был, чего вам не хватает у других блогеров, а я начала рассказывать, что мне не нравится у других блогеров. Ну, мне не хватает немножко, переформулируем, мне не хватает немного воспитанности. Так. И самый большой недостаток, вот о чем я говорила, что я отписалась от человека, когда человек зевал. Человек сидел лицом перед камерой и беспрерывно зевал. Но если ты устала, ну, пойди отдохни. Ну, мне кажется, это неуважение к зрителю, сидеть вот это, когда тебя разрывает. Я понимаю, иногда не можешь себя просто контролировать. Ну, если не можешь, тогда иди отдыхай. Ну, это такое. Так. Мешает ли процесс блогерства в личной жизни, не семейной? Процесс блогерства в личной жизни, не семейной? Нет. Не мешает. Знаете, может, эти вопросы больше бы подошли к людям, которые ведут блог в Инстаграме, когда вот она там целый день свой транслирует в Инстаграме с утра до вечера. И естественно, это влияет на ее жизнь, потому что она там сидит, или он, неважно, постоянно в телефоне. Она либо снимает, либо монтирует, либо выкладывает. И это, да, это, наверное, влияет. Но так как я ж не блогер-миллионщик, миллионщик, или как они называют, у меня тут достижение, поздравьте, у меня 2000 подписчиков, ура, ура! И поэтому как бы нет, не влияет на мою личную, семейную, на мою жизнь, как бы не влияет. Так, следующий вопрос у нас. Почему вы вечно бесите зрителей или слишком сладкий блогер? Ну, это слово я не буду употреблять. Я скажу, раздражаете зрителей, потому что это слово в своем самом слове вы уже можете почувствовать, кто у вас вызывает эти эмоции. Поэтому давайте я буду говорить раздражает. Так, почему вы вечно раздражаете зрителей или слишком сладкий блогер? Ну, насчет раздражаю, я не знаю. Я не слышала такого, чтобы мне говорили, что я там кого-то раздражаю. Ну, я думаю, если я раздражаю, человек меня просто не смотрит. Сладкий блогер. Было у меня один раз такое дело, значит, мне написали: мне так нравились ваши видео, но когда я услышала, что вы там говорили тканюшечки, чего-то еще, ну, таком ласкательными выражениями, то вы меня расстроили. Все. Отписка. Все. Ну, такое. Ну да, иногда тоже меня раздражает, когда вот это начинает тути-пуси, ту-ту-ту, и тканюшечки, и красотулечки, и вицулечки. Ну, в принципе, ничего тут такого странного. И иногда бывает, умиляюсь, а уси-пуси тебе тоже хочется так посюсюкать. Ну, я так полагаю, со мной это не часто случается. Я вышиваю, там что-то вам ничего не видно, махаю перед вами этими кукурузами. Так, сделаем вот так. Так, поехали дальше. Ответьте вы мне тоже на некоторые вопросы. Я в конце этого тега оставлю вопросы, которые, мне кажется, больше адресованы к зрителю. Вот, ну, например, этот вопрос, почему вы вечно
Раздражаете ли зрителей или слишком сладкий блогер? Это, по-моему, вопрос к зрителю, а не к блогеру. И мне трудно судить. Я-то считаю себя вообще звездой звездной. Я все пишу и все рассказываю вообще. Прям голливудская звезда. А что люди думают, это надо у людей спросить. Вот я у вас и спрашиваю. Кто смотрит ваши 50 плейлистов? Зачем усложнять для нас видео? Кто смотрит ваши 50 плейлистов? Зачем усложнять для нас видео? Ну, в смысле, в чем сложность? Наверное, это имеется в виду, когда много плейлистов, это неудобно, усложняет. Ну, плейлисты, я так полагаю, они для удобства придуманы, чтобы, если вы не хотите про тортики, как у меня плейлист про тортики, у меня плейлист про вышивку. Все, хотите про вышивку, вот сюда, хотите про тортики, вот туда. А вам усложняет жизнь плейлист? Скажите тоже мне, пожалуйста. Потому что мне облегчает как бы жизнь. Вот я неправильно поняла вопрос. Ну ладно, пойдем к следующему. 15. Где ваши превью на показываемые вам сюжеты и их продвижение? А что должен знать что должен знать все сюжеты производителей? Почему вы не уважаете зрителя? Ай-яй-яй! Да, бывает такое, особенно превью я вставляю, ну, когда не забываю, что я вышиваю. А вот на чем, где я остановилась, бывает, да, бывает забываю. Это надо как-то это контролировать. Наверное, надо написать где-то на видном месте, когда ты монтируешь видео, не забывать, вставляй превью. Когда берешь вышивать что-то. Ну, иногда бывает, ну, особенно я-то вышиваю перед телеком вечером, и ты такой уже весь на расслабоне сел, ноги задрал на подушечку, взял вышивочку и сидишь себе в телек втыкаешь, либо в ютубчик втыкаешь и вышиваешь, и балдеешь. И, естественно, забыл обо всем на свете, сделать фотку до и после. Ну, вот надо над этим работать, согласна. С этим упреком я абсолютно согласна, 100% права. 16. Почему вы оправдываетесь за естественные вещи перед зрителем? Шелест пакетов от набора, за личное мнение. Простите, что свет неестественный. Ну, я не особенно из это самое извиняюсь, но иногда, когда, ну, уже понятно, зашквар, то да. Ну, а так, в принципе, я просто предупреждаю. У нас идут работы, я не могу ничего с этим делать, и это будет еще продолжаться очень долго. У людей рабочий день. Я не могу им сказать, а ну-ка, часик помолчите, здесь я видео, великий блогер снимает. А потом вечером нет света достаточно, и вечером я не могу снимать, потому что нет света. Ну, это уже выбор каждого. Так. Зачем вы реагируете на хейтеров? Вы мазохист? Нет, я не мазохист. И, как я уже сказала, нас нельзя обидеть, мы можем обидеться. Ну, иногда бывает, обидишься, настроение плохое, либо еще расстроен чем-то, или еще что-то. И тут под горячую руку попала шлея под хвост, и да, все, довели до белого коленя. Последняя капля, так сказать. Ну, это все дело такое. Это все дело житейское. Все проходит. И хейтеров, ну, слава богу, у меня их раз-два и обчелся. Было всего 2. Одного заблокировал, другой сам отвалился. Следующее. Зачем вы реагируете?
И последнее, я добралась до последнего вопроса, как увидеть блогера с YouTube в реальной жизни? Приехать в гости? Вариант. Ну, вот как мы в реальной жизни увиделись с Ирой. Она увидела мое видео, она посмотрела, что мы, ну, относительно недалеко друг от друга живем, и она, ну, когда встретимся, давай встретимся, приезжай в Милан, либо я к тебе приеду, там, пообщаемся. Ну, вот встретились, поехали на выставку в Париж, встретились с Таей, встретились с Олей, пообщались с Настей, с Ирой, ну... Ой, як захочешь и на гору скочишь, то было бы желание. Хочешь — встретишь. А сидеть на попе ровно, как говорится, под лежачий камень вода не течет. Можно встретиться, можно блогеры рассказывают, куда они едут, где они бывают. Особенно вот сейчас проходит выставка в Киеве, если я не ошибаюсь. Там же наверняка будут все блогеры, будут снимать, будут рассказывать, показывать, будут общаться, встречаться со зрителями. Вот и пожалуйста. И понятно, что ко мне там доехать тоже еще задачка не из легких. Но выполнимая. Вот, друзья мои, был вот такой замечательный тег от Юлии Неминской, который я увидела на канале у Стейси Нидл. Я на этих девочек оставлю вам все в инфобоксе ссылочки. Оставлю все вопросы и напишу вопросы, которые я хотела, чтобы вы мне ответили, а именно какой вопрос был у нас? Подождите, сейчас я его найду. Так. Что хочется поменять в ведении моего блога? Что бы вам хотелось увидеть другого, нового, какая-то идея у вас есть, или вы не понимаете, вот почему они не снимают вот это или вот это, почему она не говорит вот это или вот это, вот напишите мне, а я вам скажу, почему, либо сделаю. Чего вам не хватает в моем блоге, чего бы вы хотели увидеть, а я это не показываю. И чем я раздражаю зрителей? Или слишком ли я сладкий блогер? Вот такие дела. Мне было очень приятно поболтать сама с собой напротив компьютера. Я жду от вас обратной связи. Обязательно отвечайте на вопросы, обязательно пишите комментарии, отвечайте на все вопросы, которые вы здесь видите, если вам есть что сказать по этому поводу. А если нет что сказать по этому поводу, говорите по-другому, пишите комментарии, ставьте лайки. Делитесь видео, приглашайте своих друзей, подписывайтесь, если вы еще не подписаны. Я рада новым друзьям, новым знакомым. И я желаю вам всего самого наилучшего. Всем пока-пока.